Иногда, отправившись в поход или просто на пикник, бывает ситуация, что погода портится, даже спички промокли, зажигалка сломалась или вовсе мы ее где-то потеряли. Нам на помощь приходит такой очень полезный навык, как использование огнива. Все, что нам потребуется, это хороший острый нож, найти сухое дерево, немножечко подготовить его. Ну и, конечно же, нам понадобится само огниво. Чуть усердия и трудолюбия, и вы добудете огонь. Крайне полезный навык, который я рекомендую приобрести всем любителям туризма, просто прогулок на природе и пикников. Оно точно вам когда-нибудь пригодится. Плюс это красиво, эффектно, можно похвастаться перед друзьями, и думаю, все останутся под впечатлением от ваших умений.